Здравствуйте, уважаемые телезрители! В студии Арифа Кабба в эфире еженедельная передача «Вокруг Абхазии». Мы рассказываем о важных событиях во внешней политике Абхазии, заметных мировых новостях, приводим мнения экспертов, анализируем происходящее. Итак, начнем. МИД Абхазии направил ноту МИД Венесуэлы с выражением солидарности и безусловной поддержки руководству республики. Выступаем решительно против угроз применения силы и попыток вооруженных интервенций в отношении суверенных государств. Считаем, что практика силового вмешательства противоречит основополагающим принципам и нормам международного права и Уставу ООН и не может быть использована в качестве инструмента внешней политики государств, сказано в ноте. В Сухуми заверили, что правительство и народ Абхазии разделяют и поддерживают созидательную деятельность руководства Боливарианской республики Венесуэла, направленную на строительство достойного и прочного мира, основанного на уважении независимости и суверенитета народов, их права на самостоятельное развитие. В это непростое время мы выражаем нашу солидарность и безусловную поддержку руководству Боливарианской республики Венесуэла. Убеждены, что ни военные угрозы, ни колоссальное политическое давление, оказываемое извне, не способны сломить главного твердости и силы духа венесуэльского народа, заявил МИД Абхазии. Напомним, что Венесуэла признала независимость Абхазии и Южной Осетии в 2009 году, третья после России и Никарагуа. К другим темам. В середине октября в Душанбе прошел саммит СНГ, но, как заметил политолог Сергей Маркедонов, у саммита было мало шансов привлечь серьезное внимание политиков, журналистов и экспертов. От Содружества уже давно не ждут никаких интеграционных прорывов. Инструмент цивилизованного развода по определению не может создать крепкую семью, уверен эксперт. Однако, как отметил сам Маркедонов, за несколько дней вокруг, казалось бы, рутинного дипломатического формата обозначилась интересная интрига. Были анонсированы переговоры президентов России и Азербайджана Владимира Путина и Ильхама Алиева. Переговорам предшествовало серьезное охлаждение в двусторонних отношениях, жесткая риторика и взаимные обвинения, а также затянувшаяся пауза в личном общении президентов. Их встреча в Душанбе стала первой в 2025 году. Владимир Путин, говоря о проблемах в российско-азербайджанских отношениях, назвал их не кризисом межгосударственного взаимодействия, а кризисом эмоций. Действительно, государственные деятели не машины, ничто человеческое им не чуждо, тем более в нынешнее турбулентное время, когда ставки на международной арене взвинчены. Но верно и то, что накал страстей тем выше, чем выше уровень и значимость проблем для того или иного государства. Поэтому для эксперта крайне важно определить причины этой повышенной эмоциональности, не поддаваясь при этом перепадам настроения, уверен Маркедонов, который укоряет журналистов, дающих слишком поверхностные оценки саммиту и российско-азербайджанским отношениям. Сам же эксперт считает, что за последние 5 лет Азербайджан прошел через несколько кризисов эмоций. Вспомним хотя бы превращение Баку в антиколониальный хаб для национальных движений заморских департаментов Франции. В этом же ряду кризис эмоций в отношениях с Ираном после террористической атаки на азербайджанское посольство в Тегеране в январе 2023 года, пишет Маркедонов. Да и администрация Джо Байдена Баку обличал, не особо стесняясь в выражениях. Поэтому кризис эмоций в отношениях с Россией не надо рассматривать как нечто из ряда вон выходящее. Этот кризис стал частью программы утверждения новой роли Баку на мировой арене, уверен эксперт. В заключении Сергей Маркедонов отмечает, значит ли это, что после встречи в Душанбе все вернется на круги своя. Большие перемены на Кавказе, да и во всем мире продолжаются. Стало быть, и от новых эмоциональных всплесков и конфликтов никто не застрахован. В этих условиях надо не тешить себя иллюзиями по поводу вечной дружбы или столь же вечной вражды, а концентрироваться на том, чтобы политика была рациональной, а не эмоциональной, утверждает Маркедонов. Продолжаем передачу. В Евросоюзе достаточное количество людей, которые ведут себя не слишком вежливо и пытаются подорвать мирные усилия США и России по урегулированию конфликта на Украине. Об этом заявил министр иностранных дел России Сергей Лавров в Москве в воскресенье. С дипломатической точки зрения мы не хотим вмешиваться в их внутренние обсуждения и создавать какие-либо неудобства для США, которые находятся под колоссальным невероятным давлением со стороны европейских ястребов.
ястребов, президента Украины Владимира Зеленского и других, кто не хочет никакого американо-российского взаимодействия ни по какому направлению. Хватает людей, которые ведут себя не слишком вежливо, навязывают себя вашингтонским политикам и всеми средствами пытаются подорвать процесс, который уже мог бы дать результат, подчеркнул Лавров. Кроме того, глава МИД России напомнил, что инициатива провести встречу в Будапеште между президентами России и США Владимиром Путиным и Дональдом Трампом исходила от американской стороны, и российский лидер согласился. «Мы люди вежливые, когда нас приглашают, мы говорим, что согласны, и давайте договоримся о формате, месте и времени». Президент Трамп вчера в Белом доме сказал, что приглашение отменяется. Позже американцы сказали, что отмена означает перенос. Так что все зависит от инициатора, отметил Лавров. Министр иностранных дел России также ответил на вопрос, готова ли Москва проявить гибкость в некоторых условиях по достижению мира с Украиной. Конечно же, во-первых, не все хотят проведения этого саммита. Это первое. Во-вторых, давайте все-таки вспомним, что четкой договоренности о каких-то датах проведения саммита не было. Есть понимание, что хорошо бы встретиться, не откладывая в долгую, предположим, в Будапеште. Поэтому, собственно говоря, отменять как таковой конкретный саммит, наверное, так выражаться неправильно. То, что сейчас нет смысла его проводить, да, такое понимание возникло прежде всего у Трампа, но в своих заявлениях президент Путин с этим солидаризировался. Президенты не могут встречаться ради встречи, и они не могут просто так терять свое время, и они открыто об этом говорят. Поэтому они поручили Лаврову и Рубио подготовить этот процесс. Процесс сложный, и требуется действительно проделать большую домашнюю работу перед тем, как будет сверстана основа для вот такого нового саммита. Пока предпосылок таких нет. Украинцы не хотят переговорного процесса. Их всячески сподвигают на это нежелание европейцы, Евросоюз. Мы видим, что Евросоюз буквально заходится в такой военной истерике. Вот это и является причиной той самой паузы. А в условиях паузы, конечно, Трамп понимает, что пока нету никаких оснований полагать, что в самое ближайшее время можно куда-то сдвинуться в мирном регулировании. Искреннее желание президента Трампа добиться урегулирования всех острых кризисов, в том числе и вокруг Украины, оно, конечно, вызывает только позитивные чувства. И Путин об этом неоднократно говорил. Но иногда такая излишняя поспешность, она, конечно, очень резко контрастирует с реальностью. Потому что такой конфликт, как украинский, со всей предтечей, основными первопричинами, он настолько сложен, что решить его за одну ночь невозможно. Не исключаю, что та публикация, которая была в одной из газет американских о том, что, дескать, Трамп выбирал из 3 видов санкций и выбрал средний. Это вполне может соответствовать действительности. Несмотря на разные нюансы, которые озвучиваются президентом США, все-таки мы должны ориентироваться на наши интересы. Наши интересы – это выстраивание добрых отношений со всеми странами, в том числе и Соединенными Штатами. Конечно, действия, которые были предприняты на этой неделе, они стали недружественным шагом, они действительно нанесли вред перспективам реанимации наших отношений. Но это не значит, что мы должны отказываться от этих устремлений. Мы должны делать то, что выгодно нам. Честно говоря, тоже поразительный совершенно аспект, когда на фоне вот этой общей истерики военной вдруг в Европе звучат голоса людей, которые о чем-то задумываются. Я имею в виду бельгийцев. Они понимают, что подобные действия не могут не иметь последствий. Они четко говорят, что люди задумаются потом, нести нам деньги или не нести. Так и, конечно, они понимают, что мы не оставим подобные действия, и мы будем преследовать, используя все возможные и национальные, и международные юридические инструменты, преследовать по закону тех, кто имеет отношение к принятию таких незаконных решений. К другим темам. Главная задача народной дипломатии – не допустить начала глобальной войны и вернуть мир на путь благоразумия, заявила официальный представитель МИД России Мария Захарова во время выступления на Международном форуме сотрудничества в воскресенье в Москве. Спикер МИД России добавила, что народная дипломатия должна не только дружить и просвещать, но и преследовать конкретную цель – не допустить, чтобы людям в будущем пришлось убегать от различных форм нацизма, расизма и ксенофобии. У нас есть выражение «друг познается в беде», друг познается тогда, когда нужно почувствовать вот это плечо рядом, то, что у нас называется чувством локтя. Когда нужно понять, что мы не одни, отстаиваем правду, справедливость, истину.
Вот здесь проявляются друзья. Я еще раз благодарю вас всех. Спасибо вам большое, что вы с нами сейчас. Наша задача сегодня, всех вместе, сделать так, чтобы не началась война глобальная. Посмотрите, что происходит в Европе. Посмотрите, до какого безумия доходят страны Европейского Союза. Посмотрите, что они делают. Они разжигают ненависть в сердцах людей. Поэтому, когда сегодня мы будем говорить о том, что наша задача дружить, просвещать, рассказывать, мы должны понимать, что это не только для процесса. У этого процесса конкретная цель и задача, чтобы нам потом не нужно было тайно передавать симфонии из столиц в столицы. Для того, чтобы потом нам не нужно было открывать двери для людей, которые убегают от различных форм нацизма, расизма, ксенофобии и так далее. Давайте утроим, а может быть удесятерим наши усилия. Давайте поймем, что от каждого из нас зависит вот это самое благоразумие, это самое понимание хрупкости мира, это понимание сути человека все-таки останется на планете или нас опять будут толкать в безумие, пучины какого-нибудь глобального катаклизма. Это зависит от каждого из вас, это зависит от каждого из нас. На этом у нас сегодня все. Будем продолжать держать руку на пульсе событий. До новых встреч в эфире.